сюда пришли свободного профсоюза машинистов, железнодорожники, против метода увольнения посадовых осип на Південно-Захидной залезнице. Метод какой? Они уволили людей за припинание, ну, этот метод, полноважной посадовой особы. Без доказательств вины. Никто не может никаких, даже обоснований никаких предоставить. В чем он виноват? Если виноват, то, пожалуйста, тогда по статье, чтобы человек мог отстоять, допустим, своей правоту или неправоту, чтобы мог отстоять в суде, если к нему есть претензии. Если они говорят о том, что они там что-то замазаны, там, они как-то препятствуют финансовой проверке на Юго-Западной, то при чем тут главный ревизор по безопасности движения Юго-Западной дороги, который и полгода не работает всего лишь главным ревизором. То есть это уже, они взяли этот 7 человек, это список номенклатуры генерального директора. Я так понимаю, была бы воля, так уволил бы намного больше этих людей. И нас пугает тот метод, который был применен, потому что посудову на зализницы. Их очень много. У нас сдают декларации как посадового особы, вплоть до мастера, дежурного по депо, дежурного по станции, бригадира, это, ну, дают декларации. И являются посадовым особой их так керевнисты считают. Таким образом, эта статья, именно эта статья, может быть применена к любому из внедорожников э, с выплатой шестимесячного заработка, как она показывает, за счет дороги. То есть те деньги, которые мы зарабатываем, оно э, берет э, и оплачивается. Э, это э, решение своевольное, абсолютно необоснованное. Mm -hmm. Вот и все. И поэтому мы против там, метода именно увольнения. А кто мы? А вы мы, мы дорожная организация профсоюза машинистов. Д... Сегодня сегодня, машинистов. Сегодня члены профсоюза здесь присутствуют. Да. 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 Угу. Спасибо большое. Здесь не один профсоюз присутствует. Здесь еще один есть профсоюз логурной дивизии станции Киев пассажирский Я председатель этого профсоюза крачил Елена Васильевна. Это проводники, начальники поездов, поездные электромеханики. Мы также поддерживаем слова. Андрея Николаевича, у нас еще есть, вот, на общем собрании у нас было решение, что такой структуры, как Украинское развлечение, именно самого здания, оно не, не надо, потому что приказы приходят оттуда неизвестно какие. Значит, мы свои требования также отдали, мы против сокращения. Ну и вот то, что творится вообще на дороге. Просто то, что творится. Ну, Спасибо. А как, все, я, то, как зовут вас? Меня? Брихичев Андрей Николаевич, посадки дорожной организации.